Приветствую. Вот знаешь, когда день не задался, так он не задался с самого утра, блядь. То клавиатуру я из USB-шной забыл, то не понимаю, почему я такой дебил. Короче говоря, два диска, всего три, с одного идет загрузка. Админ PI загрузился, нормально все. А тачка стартовать не хочет, видимо, наверное, хочет грузануться с Seagate на 500 гиг, но там ни хера нет bootable. И выставить я не могу. Я даже маленькую клавиатурку с собой, которую в прошлом видео показывал, с той материнкой, которая с NVMe диском, я не взял ту клавиатуру, блях. Вот всегда, когда собираешься на дачу, что-нибудь да ты забудешь обязательно. Ну или куда-то там ты идешь, там, не знаю, шабашить, еще что-то делать, там, в ремонты кому-то помогать. На время не обращайте внимания, вот правильное время. А тут вот немножко сдвиг произошел на 4 часа. Потому что с UTC, BIOS под Linux всегда минус часовой пояс, короче, время работает. Значит, первый диск это откуда грузанулись. 2541 IODD-шка. Хорошие штуки выпускают. Значит, 120 у нас и Pacer. И второй под всякую файлопомойку, мультимедиа, как бы вся фигня. Но здесь этого нет, потому что там EXT4, понятное дело, винда без каких-то софтверных примочек не сможет понять, что там у тебя за EXT4 раздел. EXT, супер правильном произношении, да? Ну, как всегда, какая-то задница. Он что-то там еще пытается считать, списать, я не знаю. Как бы мне не пришлось залетать по обмену этой материнкой, да? Блях. Дерьмо какое-то. Я просто об этом даже думать не хочу, потому что опять ее надо запаковывать, опять ее точить обратно, опять фоткать, оформлять возврат, всю херню придется, наверное, даже прямо здесь записать. Или завтра придется мотаться за новой клавой, где-то ее брать, я не знаю, Хервита, Денис, Фикс Прайс. Уже на это даже я готов, представляешь, до чего дошел. Фикс Прайс, клаву беру. Ну, все из-за того, что у меня нету. Они пес пополамные обе здесь валяются. И был бы хотя бы у меня какой-нибудь переходничок. Но даже его у меня нет. В принципе, PS-пополамная мышь на USB-переходник. Некоторые, если протоколирование не поддерживают, потому что не USB, они работают. Там достаточно даже USB 1.1, в принципе. Но нет. Такая вот жопа. Поэтому я, наверное, сейчас поковыряюсь и буду вон ту полку херачить, потому что я снял уже тепловентиль, и надо вот туда сейчас примерить и закрутить и повесить уже долбанную полку, которая ждет уже... Не знаю, что еще сказать. Очень тепло, я пришел, здесь было вообще 26 вечером. Я не знаю, что случилось с погодой, но, по-моему, скоро снег выпадет с градом, я не знаю. Еще я полочку купил, короче. Забегая наперед, под Wi-Fi. Под роутер, короче. Сюда приляпаю куда-нибудь, чтобы там вот он не мешался. А он там мешается, он наводки делает на колонку, короче. Иногда. А вот старая материнка. Асосная. И она пахала, ребята. Не перепахала еще в HTPC, насколько я помню. Короче, я тут промандрился. И не вот эта полка высосала из меня жизненные соки, в буквальном смысле. Не эта, которая давно висит. А вот эта Wi-Fi-ная дебильная полка из полипропилена, которая, сволочь, острая, когда ее подпилишь. Капли крови, блядь. Короче, я начал бурить, чтобы выемку под модем пробурить, да? И, сверло не затягивалось. Я затянул получше и забыл, что я его затянул получше. В итоге, царапнул я себе 2 пальца. Какая радость, да, в кавычках, блядь, злопыхателем. Но потом пришлось рашпилем, напильником. По полипропилену они хорошо идут, как бы. И вот вся вот эта construction, блядь, да, чтобы антенны внешние были, вся фигня. Кстати говоря, одна антенна ни хера не прилегает и, возможно, не работает. Короче, сюда надо новый роутер, наверное. Нет, она сейчас работает, как бы. Но лучше бы, чтобы модем был встроен непосредственно в сам с роутера, как бы, да. Но от кинетика это удовольствие явно, бляха, не дешевое.
Но я возьму это на заметку, и, скорее всего, так и будет. Наверное. Не знаю. Ну, пока доллар еще 120 с рублей не стал. Понятное дело. Хотя человек к этим антеннам привязался. Эти CRC-9, они очень-очень и очень сволочи гнутые. Там то ли латунь, то ли еще что-то. Ну, похоже на латунь, но не знаю, с чем-то, наверное, связаны. И пока вот пихаешь, примеряешь, надо было, к сожалению, вешать это ниже гораздо. И тогда бы, во-первых, и провода были почти что не в натяг, и э, на модеме вот этого выступа бы не было. Он не мешал Но с этой полкой все в порядке, как бы сюда пустить еще хороший кабель-канал 30 на 30 хотя бы, да, и вот эти все провода замаскировать. Но мне сейчас другая цель предстоит. Надо будет блякнуть вон туда наверх. Вот этот Карлсон, который греет, короче. Ну, в принципе, разъемы CRC-9, они полное говно, они ломаются только, ну, чихни, плюнь, не знаю. И проще, конечно, брать какой-нибудь с роутер с RPSMA, конечно же, ну, накручивающиеся такие антенки, как обычный Wi-Fi роутер раньше были, да, со своими антенками, которые можно было поменять. Когда это еще было, мать вашу? Лет 10 назад. Ну, может быть, поменьше, 6-5 лет. И вот эти CRC-9, ну, они просто отвратительные. Я как бы не горю здесь желанием поймать вообще всю скорость, но вот эти вот писюльки две, ну, они, по идее, ну, особо погоды-то и не делают. Я больше боюсь, если я оборву там нахер разъем, а он отрывается с пятаками, и там уже надо брать новый модем, то я залетаю автоматом на 2 рубля. И не проще ли мне за 6 рублей просто взять модем, куда впихиваешь ты симку, и все, оно должно работать. Еще и антенны можно внешние подкинуть. Не CRC-9, а RP-SMA. Бляха-буха. Какой бардак. Ну ничего, завтра это превратится в получше гораздо. Надо будет вон туда кабель-канал взять, чтобы закрыть все вот эти торчащие провода, которые меня дико раздражают, конечно. Вот эту повесить херь туда. Причем, получается, кабель-канал будет рядышком с тем, который от телека идет. От тройника, двойника. Забыл я там. 2 розетки, по-моему. Вот, на телек идут и на приставку. И может, обои подклеить, я не знаю. Хотя, если сейчас 20 градусов, 19,2, если быть супер точным. Вон, Тама. Опять не пишет. Я надеюсь, было видно. То надо будет окна закрывать, если будет холодно, короче. Надеюсь, что жара меня не подведет в этот раз. Погода, вернее. Заметил я тут одну картину. Решил телек врубить, зомбоящик в какой-то веке. Нет, не здесь, наверху. И понял, что нихуя не работает. Покрутил антенну 33 раза. Эдак, да? На всякий пожарный. И ни хера не поднимает. Я подумал, может, частоты сместили, еще что-то. Но я сейчас уверен, что я сейчас вызову менюху. Да. LCM, нет, не надо. Меню опять. Тык. Где автопоиск? Тык. И оно ничего не найдет. Потому что глушилки работают, скорее всего. И у меня что-то с GPS тоже мозги ебет, кстати. Я не скажу, что прям совсем жестко, но какие-то херовые херни. Не знаю, как объяснить. Короче, то есть, то нету сигнала GPS. Ну, там GPS на самом деле Бейду, там еще что-то, Галилео. Ну, сами знаете, я не буду объяснять. Но я думаю, что сейчас он на 700 МГц ни хера не найдет 2 мультиплекса. Вот в чем прикол. То есть, может быть, кто-то местный тушит эту всю фигню. Или... Ну, что там? 650 застрял. Интересно. Прошел дальше. Ну. Как хорошо, что он быстро сканет, а? По 8 МГц сразу за шаг. Нет, 762 прошел, 738 прошел.
Ха-ха, прикинь, блядь, еле видение еще тут отрубают. Может, глушилку кому местная или еще что-то. Я не знаю, блядь. Но сейчас будет по нулям. Здесь у меня нет сомнений. Оно должно работать. Но я сейчас пошвыряюсь еще, потыкаюсь. Но я думаю, что ни хера. Абсолютно. Ну да. В дефолтное меню выкинул. И здесь происходит абсолютно то же самое. Я думал, что это, блядь, у меня похмелье такое, которое еще, правда, не началось. Но нет. Либо специально отрубают. Хотя странно. Это когда специально отрубают. Либо я не знаю, что за херь происходит. Она происходит. И сейчас ничего не найдет. Вообще. Ни разу. В 9 2, понятное дело. Мне кажется, эта глушилка работает здесь где-то. Ну. Давай подкатывай. 700 мегагерц. Давай, быстрее. Интересно, скоро свет уже тушить будут. Помимо зомбоящика, еще идти свет будут вырубать. 762 проскочил. 778 проскочил. Это точно глушилка. Либо там что-то, блядь, КРЧ, КРЦ, я не помню, как эта штука называется. По нулям. Сейчас попросит опять перенастрой. Нет, дружище, мне не надо. Тушись. Вот. Странная хрень, да? Время сколько там? Ну, без 5:03 время. За этим я полочку это сделал. А вилочку можно раз вот так и все. Тишина и порядок. Ой-ой. Без поиска сетей, которых нет. Вернее, бродкастинга, так скажем, цифрового. Странно? Конечно, странно. Спал я, в общем, хреново, но долго. 23 раза просыпался. То свет отрубят, бесперебойник орет в 9 утра, я удивился. То тут мне насекомые мешали спать. Здоровый шершень летал, гудел, как вертолет. То холодильник. Тур-тур-тур-тур-тур-тур. С кривого стартера будто бы заводился. Короче, ну, придется сейчас немножко отходить. Просыпаться от этого сна долбаного. Хреново засыпаю я и хреново просыпаюсь. Даже дальше вот вопрос мой не решает особо. Значит, я вчера недостаточно уманался. Кстати говоря, абрикос цветет. Прикольно. Я в прошлый раз говорил, эти свиристели. Птицы там какие-то, да? Так это были свиристели, короче, я ошибся. Вот. Понятное дело, в городе все цветет. У меня все цветет сейчас. Зацветет. Но вишняк я весь буду убирать. И, наверное, стоит сейчас начать это делать, чем когда-либо, потому что я не хочу, чтобы поросль была. Но вот этого дундука тоже надо вешать. Потом убраться. Завтра я сгоняю за Клавой. Сегодня я ничего не хочу. Не хочу я в город. У меня жрать есть, в принципе. А завтра буду еще с компом ковыряться. А сегодня повесить вот это вот дело. И костерчик запалить. Но это ближе к ночи. Фу, ну вроде одним делом поменьше уже будет на этой даче. Остается спрятать это все в кабель-канал. Но это, наверное, или завтра, или в следующий раз. Замучился я его пристыковывать сюда. Высоко же, под потолком, считай. То в одно отверстие попаду, то в другое не попаду, короче. Ну, вроде работает. Подальше отойду, чтобы видно было. Ну, вот как-то пускай по центру оно дует, нежели на стол или на диван. Пускай посередке сифонит. Немножко даже отмыл. Нормалды и температура сколько там? Я не вижу. 26, короче, показывает, да? Ну, в принципе, соотносится с тем, что здесь. Может, я нашел месторождение газа в деревяшках, но периодически пламя почему-то меняет цвет на голубой такой. Я не понимаю. В общем, я не знаю, сколько я это буду палить. Я чувствую, что минимум до 5 утра. Что горит оно неохотно, хотя оно с прошлого года провалялось.
Ну, такое себе, да, времяпровождение. Хотя, я бы сейчас сосисочек пожарил, у меня даже есть решеточка. Но это будет сильно позже. О, что-то разгорелось. В общем, в бочке жгем, понятное дело, да? Не где-то, а в бочке. Хотя я хотел прямо здесь вот запалить, да, вот эту всю кучу. Но не стал этого делать, мало ли чего. Поэтому жгу в бочке исключительно. Но это будет очень долго. А, там еще 2 кучи с одного участка и 4 кучи с этого. Короче, жесть. Это никогда не кончится, я чую. Короче, тут на растопку книжки искал, да? И оказывается, вон я что делал в детстве. Я, короче, рисовал. Ну, типа, пытался писать, на самом деле, это письмом не назовешь. Мне, наверное, было глубоко до школы еще, наверное. И почему-то я любил зачеркивать цифры. Вот я прям себя хожу и вспоминаю сейчас с этой книжкой. Где я, может, еще что-нибудь нарисовал? Не, ни хера. Подожди, ну-ка. В поисках истории, бля. А, во. Это я рисовал всякую херь. Дописывал, короче, там, где пробелы были, бля. Ну-ка, где еще? Рисовать я еще, по-моему, научился раньше, чем нормально говорить. Дитё у меня, конечно, не такое, хотя любит тоже похулиганить, как я. Но не так вот книжки разрисовывать, а немножко по-другому. Что-то я разошелся, вернее, огонь разошелся. Еще одну кучу решил запалить, которая поменьше. А он в бочке горит, блядь. Но здесь что-то, блядь, захуярило так, что мне сейчас придется, наверное, водокачку включать и обливать по периметру. Все, мало ли что. Уже жгу, который час, наверное, 3-й час я уже жгу, но куча заканчивается, и я доволен. Правда, среди таких куч, которые с прошлого года валяются, мне придется еще, блядь, таких 6 куч, я думаю, спалить. С одной стороны хорошо, а с другой стороны не очень. Придется пилить, жечь, с ума сойдешь. Вот с удовольствием сейчас картошку бы закинул или сосиски бы пожарил. Сейчас угли сделаются, и я обязательно сосисочки зажарю, наверное. Сначала решетку только прокалю, то мало ли что. Я помню в детстве, короче, картошку в фольгу закидывал и кидал в угли. Не такой, конечно, огонь, блядь. Здесь особо полезного нет. Ну, немножко подгорело. Вот. Картошечка была вкусная. Может, я просто с природы, с голодухи готов сожрать был любую хрюковину, блядь, хрюканину, блядь. Не знаю. Но в детстве это было, я точно помню. Я еще в начальный класс в твоем ходил. А может, даже раньше было. Кидал в угли картофан и жрал. Потом, когда это дело нужно было проверять. А сейчас вот я сосиски жарю. Мне кажется, пережарю, потому что столб жара не особо, так скажем, равномерный. Пережарю. А развернуть я так не могу. Блин. Зря, вот надо было в бочку все это напихать, но это бы, конечно, заняло большое время. Длительное время. Так скажем. Вроде пахнет. Достаточно вот так вот немножко подержать, я думаю, и будет вкусняшка. Главное, до углей не зажаривать, потому что там канцерогены, всякая херь, насколько я помню. Вот. Я уже немножко пережарил. А вот нижнюю часть мне тоже надо жарануть как-нибудь. О, вот так пускай. Красота, бля. Долго держать, конечно, так нельзя. Надо все время переворачивать. Короче, дело к ночи. Все оно работает, я не знаю. Почему-то вылетает быстрая настройка, когда я не называл. Закройся нахер. Нам не надо. Короче, пришлось Клаву брать. С именем Говнизон. Причем, знаешь, почему Говнизон? Потому что от нее воняет так, что даже мой забитый нос температурный, вот этот вот дешевый пластик. О, бля. Прямо шторкает, короче. Пришлось, все работает. Но если зеленую воткнуть, то есть лайн-аут,
У меня здесь начинается какая-то чехарда, короче. Режимы сами переключаются, сменяют друг друга и так до бесконечности. Если вынуть колонковый кабель ауксный, то все заебись. Ну, в принципе, можно через вот эти два микрофона, потому что здесь есть встроенная аудиокарта, если вдруг кто не знал, да? Можно через них, в принципе, музло играть и слушать. Да, но все равно как-то вот... Я боялся, что он не запустится ни хера. Да? Ну, КБС-ка работает. Неинтересно. Как-то хреново в темноте она снимает. Ага. Камера вебка рабочая. Ну и пришлось, конечно, клаву взять. Ладно, я не об этом. Короче, чехарда какая-то. Сейчас я покажу. Немножко пауза. Что там вообще происходит? Я думаю, что это софтверная проблема. Но мне показалось, что спереди у нас фронт-панель коннектор замыкает. Я его отключил, но история все равно абсолютно осталась та же. Там сейчас отключен в зеленом разъеме, в ауксе, да, будем так проще называть, линейном выходе. И сейчас я подключу, и что будет? Во-во-во, я про это говорил, про эту чехарду. Мне кажется, чисто софтовая проблема. Но придется, наверное, в качестве микрофонов... Вернее, микрофоны в качестве аудиокарты использовать. Там есть на 48 килогерц. А вот это я не знаю. Может быть, у кого-нибудь была такая херня? Вдруг на этих AZERTY матерях модель B75-F? Может быть, я не знаю. Вдруг кто сталкивался. Но вот такая вот брень. И если вытащишь, то она перестает мельтешить. Ну, соответственно, никакого звука нет, и проц нагружается, хотя там проц-затычка, но тем не менее. Надо будет что-то придумывать под Linux и как-то изгаляться, сделать костыли, через HDMI вывести, наверное, звук здесь придется как-нибудь, через переходничок. В общем, ребят, спасибо за внимание, и особенно за внимание. Такие вот дела. А клавиатура это... вонючая, поэтому имя ей Говнизон. Ну, за такое вонючее говно, мне кажется, даже дороговато. Такие вот дела, ребят. Я заболел, поэтому скоро домой. Холодное пивко сделало свое дело. И лежание под открытым окном тоже.